Шестой ряд. Одна воздушная петля подъема, столбик без накида в этот же первый столбик. Далее в каждый следующие 4 столбика вяжем по одному столбику без накида. Провязали 10 воздушных, столбик без накида в следующий столбик и еще 8 столбиков, всего 9. Первый, второй, третий, четвертый, пятый, шестой, седьмой, восьмой и девятый. Арка из 10 воздушных. Следующие 9 столбиков по одному столбику без накида. Итак, чередуем. Арка, 9 столбиков, снова арка. В конце ряда нам здесь останется провязать 4 столбика и соединиться, пока вяжем. Итак, провязали последнюю арку из 10 воздушных петель, остается провязать 4 столбика без накида. Раз, два, три и четвертый. Соединяемся в первый столбик при помощи соединительного столбика.